Всем привет! Хочу выложить видео про смазку кареток. Заводил такой аппарат, купил шприц. Тут купил фитинг для пневматики, но с ним хорошо получается, легко все отсоединяется. Соединили. Подсоединили. Так, соединили. Тут такой же фитинг, но пришлось выточить такой переходничок. Там резьба М4. Ну а тут под М6 сделал резьбу. Его прикачиваем. Смотрим, когда смазка лезет. Ну, я уже чуть прокачал. Вот. Нажимаю, значит, на рычаг. Смазка пошла. Вот. Ничего нигде не сочится. Ну, удобно получается. Тут тоже смазал уже. Так что берите на вооружение. После смазки станок совсем другой. Всем спасибо.